Всем привет! Вы на канале Чародеи. Меня зовут Елена. И у нас в эфире 3-й выпуск «Человек-энергия. Поле отношений. Как энергии общаются без слов». В прошлый раз мы говорили о том, как вы питаете свой собственный свет. Но есть проблема. Вы никогда не бываете полностью одни. Вы приходите на работу, едете в метро, заходите в магазин, вы дома с семьей, вы в видеочате с другом. И каждый раз происходит одно и то же. Ваше энергетическое поле встречается с другим полем. Ни одна встреча не бывает только физической. Это всегда соприкосновение двух вселенных, двух историй, двух частот, двух бушующих океанов в хрупких человеческих оболочках. Сегодня мы снимем розовые очки и посмотрим правде в глаза. Любовь, дружба, конфликт, манипуляция – это не психология, это физика энергии. Это эфир поля отношений. Готовы узнать правила игры, в которую вы играете каждую секунду? Первый и главный закон. Подобное притягивает подобное. Это не про хороших и плохих, это про чистоту. Если ваше внутреннее состояние – это тихая застывшая грусть, низкая тяжелая чистота, то вы не сможете устойчиво притянуть в свою жизнь человека, чья базовая настройка – легкая солнечная радость, высокая чистота. Вы будете чувствовать его чужим, не таким. Он будет вас раздражать своей легкомысленностью. На самом деле вы просто не резонируете. Но вы притянете того, кто резонирует с вашей грустью, соратника по несчастью, и вам будет с ним понятно. Это и есть закон. Второй закон. Поля обмениваются энергией. Всегда. Представьте два костра. Если поставить их близко, тепло от каждого будет греть оба. Это здоровый обмен. Но если один костер почти погас, он начнет тянуть жар от соседнего, чтобы не умереть. В мире людей это называется энергетический вампиризм. Часто неосознанный. Третий закон. Поле стремится к целостности. Если в вашем поле есть дыра, область непроявленной энергии, например, вы подавляете в себе гнев или жажду признания, то вас будет неудержимо тянуть к людям, которые эту энергию в себе ярко проявляют. Вы будете либо восхищаться ими, либо ненавидеть их. Но вы не сможете оставаться равнодушным. Они – ваше отражение, ваше недостающее звено. Отсюда главный вывод. Любой человек в вашей жизни – это ваше зеркало. Он показывает вам часть вас самих, ту, что вы любите, или ту, что вы в себе отрицаете и ненавидите. Давайте научимся видеть не личности, а энергетические паттерны. Условно, в отношениях мы играем несколько энергетических ролей. Первое. Резонанс. Высшая гармония. Это когда поля не просто совпадают, а усиливают друг друга, как два голоса в идеальном дуэте. Это состояние потока вдвоем. В нем можно творить, любить, расти. Это редкий дар. Его признаки. После общения вы чувствуете прилив сил, вдохновения, как будто вас подключили к источнику. Вы не сливаетесь, а остаетесь с собой. Но ваше «я» становится больше, ярче. Второе. Дополнение, здоровый обмен. Ваши поля разные, но они стыкуются как пазл. Вы сильны там, где другой слаб. И наоборот, он огонь и действие, вы вода и стратегия. Это основа многих крепких союзов и дружбы. Обмен идет на равных. После контакта состояние баланса, легкой усталости и удовлетворения, как после хорошей совместной работы. Третье. Вампиризм. Неосознанный и сознательный. Этот паттерн говорит: мое поле пусто, и я буду питаться твоим. Признаки. После общения вы чувствуете опустошение, тяжесть в голове или солнечном сплетении.
желание лечь и ничего не делать. Тема разговора крутилась вокруг проблем, болезней, жалоб, сплетен. У вас вытягивают эмоции, время, внимание, но не дают ничего взамен. Часто вампир– это просто очень несчастный, заблудившийся человек. Но ваша миссия не быть его вечной батарейкой. Четвертое. Конкуренция, война полей. Два сильных поля сталкиваются, пытаясь подчинить друг друга свою чистоту. Это не всегда ссора, это может быть интеллектуальный спор, борьба амбиций, борьба за влияние. Признак. После контакта адреналин, гнев, возбуждение, желание доказать свою правоту. Энергия потрачена, но результат лишь подтверждение собственных границ. Пятое. Призрачная связь. Кармические узлы. Самый сложный паттерн. Это когда вы связаны с человеком на уровне прошлых жизней или глубоких неразрешенных уроков. Вы можете не общаться годами, но поле помнит. Вас может внезапно накрывать волной эмоций по его поводу без видимой причины. Эти связи нужно не рвать с ненавистью, а осознавать и благодарно завершать в своем сердце. Часть 3. Гигиена поля. Как сохранить себя в любых отношениях. Правило 1. Чувствуйте до, а не после. Перед встречей даже с близким на секунду прислушивайтесь к себе. Как мое поле реагирует на мысль об этом человеке. Сжалась, вспыхнула, заныла. Это правда вашего тела. Доверяйте ей больше, чем долгу и вежливости. Практика энергетический душ. После любой сложной встречи, поездки в людное место, утомительного разговора, встаньте под настоящий душ и представьте, что вода смывает с вас не грязь, а все чужие энергии, прилипшие мысли, навязчивые эмоции. Пусть они стекают в слив. Мысленно скажите: все, что не мое, уходит. Возвращаю себе свою энергию. Это займет 3 минуты. Эффект, как после глубокой чистки. Правило 2. Стройте границы, а не стены. Граница – это не «я тебя не пущу». Это ясное знание, где заканчиваюсь я и начинаешься ты. Ее можно почувствовать физически, как комфортную дистанцию. Если ее нарушают, после сжимается в протест. Визуализация. Утром представьте, что окружаете себя сферой своего собственного чистого света. Цвет какой хотите. Эта сфера пропускает свет и любовь, но задерживает низкочастотные вторжения. Она гибкая, но прочная. Правило 3. Завершайте связи. Мысли о другом человеке – это энергетические нити, которые тянутся от вас к нему. Если отношения болезненные, но вы постоянно о нем думаете, вы сами питаете эту связь своей силой. Практика «Золотые ножницы». В медитации представьте этого человека. Увидьте все нити, они могут быть разного цвета, связывающие вас. Мысленно возьмите золотые ножницы и с любовью и благодарностью перережьте их. Скажите: «Я возвращаю тебе твое, а себе свое». Наши пути с благодарностью расходятся. Вы не удаляете человека из памяти. Вы освобождаете энергию, застрявшую в прошлом. Исцеляя свои отношения с миром, вы исцеляете в первую очередь отношения с разными частями себя. Тот, кого вы ненавидите вовне, живет внутри вас. Полюбите его там, и внешнее отражение либо преобразится, либо уйдет из вашей жизни. Заключение. Вы целый космос в океане других космосов.
Итак, мы пришли к великому парадоксу отношений. С одной стороны, вы целая самодостаточная вселенная. Вам не нужен никто, чтобы быть полным. С другой, именно встреча с другой вселенной позволяет вам увидеть свои собственные границы, свою красоту, свои темные туманности. Отношения – это не про поиск половинки, это про встречу двух целостностей, которые решают вместе танцевать танец под названием «Любовь, дружба, рост». Защищайте свой свет, но не бойтесь им делиться, потому что чистый свет, отданный без условий, всегда возвращается умноженным. Это был эфир «Человек-энергия», выпуск 3 «Поле отношений». Помните, каждый, кто перед вами, это вы, в другом костюме. Относитесь к нему соответствующим почтением и бережностью к себе. До встречи в свете связи. С вами была Елена на канале «Чародеи». Берегите себя.